Пошел на создание нигде в мире невиданного чуда Автономного государства на территориальной основе Без учета интересов коренной нации Единственной имеющей право на самоопределение Как же воспользовались руководители Крыма Предоставленные им довольно широкими возможностями Назовите мне политические решения Помогшие решить крымско-татарский вопрос Хотя бы как-нибудь облегчившие этот вопрос Сделавшие что-нибудь для местного на самоуправления Назовите мне экономические решения Облегчившие положение трудящихся Не было таких решений не ли полного банкротства руководство Крыма стало затеянной возня с крымской самостоятельностью. Неужели вы, жители Крыма, хотите превращение Крыма в еще одну кубу, оторванную от цивилизации, нищий заповедник коммунизма? Поймите, крымчане, в какую авантюру хотят нас с вами втянуть. Ведь, ведь самостоятельный Крым экономически совершенно не жизнеспособен. Неужели кто-то всерьез верит, что Крыму помогут щедрые миллиарды соседа, который, кстати, сам терпит экономические бедствия и не в состоянии разобраться со своими собственными, но многочисленными автономиями. Кстати, не территориальными, а национально-территориальными. Как все же удалось фашистским элементам из РДК, пользующимся поддержкой незначительной части населения Крыма, установить в Крыму обстановку физического террора и атмосферу страха? Ведь сегодня не секрет, что некоторые депутаты Верховного Совета Крыма, а там есть немало здравомыслящих людей, голосовали 5 мая не по убеждению, а по принуждению. Конечно, помогли РДК и многомиллионные инъекции извне и преступные попустительства правительства Украины, некоторые структуры которого, в частности, милиция и СБУ, прямо или косвенно поддержали в Крыму антигосударственные силы. Но напрасно думают господа из РДК топтавшие и сжигавшие государственные флаги и избивавшие оппонентов, что они руководят ситуацией на полуострове. Они только слепое орудие хорошо организованного аппарата. И судьбу этих жириновствующих мешковых в случае победы партаппарата предугадать нетрудно. Где же выход? В признании Верховным Советом Украины неконституционности акта Верховного Совета Крыма от 5 мая в отмене сверху и бойкоте снизу референдума, который в современных условиях Крыма объективного результата не даст, будет попросту фальсифицирован. Признание крымско-татарского меджлиса как полномочного органа крымско-татарского народа вплоть до прямых выборов двухпалатного крымского органа власти. В лишении нами же данного Крымскому обсовету статуса Верховного Совета Крыма, так как он в таком качестве населением Крыма не избирался. И скорейшем проведении прямых выборов Верховного Совета автономного Республики. на более решительные действия по отношению к команде Багрова наше безвольное правительство вряд ли решится, как и наш президент, которому уже пора непосредственно возглавить правительство Украины. Депутатові від Криму відважитися на такий виступ на сесії Верховної Ради. Це дійсно справа не постала. Ви знаєте, я теж знаєте, знаєте захоплений виступом Гаврилова. Нам знаєте, зовсім інші ситуації ніж в йому. Ясно, що будуть намагання звести з ним порахунки. Так далі він ще вчора прийшов до нас на фракцію руху і висловлював ті самі думки і говорив, що буде виступати. Видно, якісь здорові сили в Криму, розуміють до чого може привести та авантюра, яку затіє у компанія. компанию, на фаширующих элементов этого мешка и других. И... Ну, Інстинкт самозбереження, порятунку спрацював. Особливо представник степових районів Криму. Що таке степові райони Криму? Це, по-перше, там домінує українське навіть населення. Інша справа, що там немає ні шкіл українських, нічого, але домінує українське населення. Вони страшенно тісно прив'язані до Херсонщини. Вони постійні там, зв'язки, економічні і так далі. І так далі. І відірвати ну, Крим, відірвати степову частину Криму від України це для них просто катастрофа. І це, це теж спрацювало. Ну здорові здоровий